буквально, ну, не на метр, сантиметров на 70. И, короче, пошел я искать. Мелко. Тут где-то было глубже. Вот погнулись, вроде бы место более-менее нашли. Сейчас попробуем. Здесь сразу вот поклевки идут. Вот нам такое место нужно. Старайтесь как бы искать место вот сразу, чтобы опустил поклевка. Вот, ударяет здорово. Ох, не. Или подбагрил. Вот все. Это уже 150. Рыбалки становятся неинтересными. Одно и то же. То есть приходишь, буришь несколько лунок, находишь рыбу, сидишь целый день, ловишь. Ох, что так здорово. Закусил. Долго я сегодня искал рыбу, где-то час искал я рыбу. Не в ту сторону сначала пошел. Тяжем направо, а надо всегда ходить налево. Ух, там уже есть кто-то. Так, что-то у меня тут совсем. Такую я пока не буду пускать. Я там отпустил в одной лунке, что 10 штук таких сразу клюнуло. Я их отпустил. Он, видишь, уже знает, куда идти. Всегда так было. Бывает не совсем понятно, то ли рыба начинает брать, то ли просто ты находишь какую-то стайку такую. 2 метра под льдом. А было где-то в районе 2 метров. То есть получается на полметра. Я ошибся маленько, на полметра села вода. Ух ты, крупный. Под льдом. Сегодня хочу рассказать, как мы не смогли разжечь костер. Я учился в школе. У меня товарищ был Вова. Ну, не был, он как бы есть. Ну, просто сейчас мало общаемся. Подженились оба. Он, короче... Ну, мы, короче, каждые выходные ходили на рыбалку. То есть субботу, воскресенье ходили с ночевой. И месяц, я не знаю, был где-то примерно конец марта, начало апреля. Снега не было уже такого, как на льду. И мы то ли в сапогах пошли, то ли это, по-моему, в сапогах мы были резиновых. Портянки такие хорошие, шикарные, шерстяные. И ушли мы далеко. Называется место Патринский Бор. Покрупнее что-то. Вот это просто забагрил. Сейчас его нету, там прошел ураган и весь Патринский Бор уронило. Ураганом. Много там погубило леса хорошего. Вот. Тут еще там. Вот, этот, вот такой нужен. Ночь выловили. Шла мазь покрупнее. И пришли мы на рыбалку где-то в середине, ну как бы, ну в середине где-то с обеда, часов с 12 начался дождь. Такой дождь, прям ливень. Ну не ливень такой прям, называется весенний дождь. Он целый день лил, и мы маленько промокли. Раньше же не было таких вот непромокающих этих плащей. У нас была палатка, палаткой мы закрывались. Не помню, что мы поймали. Ох, кого-то очень сильно забагрил. Крупная рыба. Вот он. Вот он, мы сейчас его даже покажем. Проморзли, намокли, дождались, как бы вечереть начало. Мы пошли в гору, Патринский Бор, поднялись. И были там сосны. И мы просто не смогли разжечь костер. Вот, мне кажется, единственный случай в жизни был, когда мы костер не смогли разжечь. Мы наломали веток, там что-то бересты разжигали, а все эти деревья ледяные. То есть не разгораются. И
нету ветра. То есть подхватить ветру нету. То есть там получается за ветром у нас. Разжигали часа 2. Дули, у нас голова даже закружилась, когда вот дуешь долго, пытаешься разжечь, потухло. То есть она разгорится, что-то потухнет, ну, не горит. Пашает, и все, вот только как бы угли. То есть мы намучились и смотрим, на льду всегда стоят эти топляки, называются. Топляк, он умерзает, и он 2 метра торчит над льдом. И его рыбаки используют как ориентир, там, упня, топляка, типа там оттуда начиная, там, ну, кто-то, всегда человек какой-то ориентир использует. Крупный подошел, прям чувствую, что крупный. Мелочь перестала брать резко. Подошел крупный, отогнал мелочь. И смотрим, мы там компания, 3 мужика, 3 силуэта. Они, короче, этот топляк подпилили на пол, ну, скажем, топором. Или там подрубили, или подпилили. Я точно не могу сказать. Думаю, что подпилили. Подпилили и разжигают огонь. Костер жгут, и топляк подрубают, этот и жгут рядом с ним. Ну, мы замерзли, нам делать нечего. Мы, короче, пошли на огонь. На огонь мы приходим. Пришли на огонь и попросились погреться. Ну, раньше люди были такие дружественные маленько. И сразу они нам дали там чаю, согреться. Отогрели. Дали нам согреться на чаю, там, не помню, выпить давали, не давали, ну, это уже излишне такое, я такие подробности не могу помнить. Короче, мы отогрелись, и там человек, скажем, сейчас, скажем, лет 60 ему было, может 55, но он показался нам пожилым, для тех, мы были ребята вообще. И он нам говорит: вы что, ночевать-то собрались? На удочке? Мы, да, на удочке. А что, говорит, ни сети, ни косынки не ставить? Они, как я понял, браконьерили. Они, как браконьерили? Они рыбачили на косынке. А в этом месте там называлась такая рыба, 2 рублей все время брала. Не знаю, почему они там поставили место. Начали они там. Не знаю, что им попадало. И нам вот этот пожилой человек, у меня, говорит, есть косынки, там 2 штуки. Если хотите, я вам как бы дам рыбачить, чтобы, ну, будете бегать, двигаться, не замерзнете. То есть такой добродушный человек. А мы, когда поднимались в гору, где хотели ночевать, видели с Вовы лунки. Лунки по 3 штуки вместе, чтобы косынку ставить. Мы, короче, чтобы не буриться, сразу на те лунки пошли. И там вот в эти места, на льду не было снега. Мы пришли и нашли эти лунки, опустили туда косынки, и у нас сразу начала брать рыба. Там судак, окунь, сорога, вся рыба, короче, крупная, причем очень крупная рыба. Косынка, я не помню, там 35-ка, 40-ка была. И сразу нам забивала всю эту. Там по 2, по 3 рыбки. То есть мы доставали, только опускаешь. Даже держали, косынка у Вовы была, косынка у меня. И мы в течение, там, скажем, 2-3 часов наловили, ну, по рюкзаку рыбы. Рыба крупная. Соответственно, мы не замерзли. Мы, короче, рюкзаки оставили с рыбой. И косынки собрали и пришли возвращать. Давайте, ну, мужикам говорю, спасибо, типа, за косынки, вот ваши косынки. Не помню, там, условно, порвали мы их, не порвали, ну, там приходилось выпутывать. И нам дед говорит: а что вы, как, типа, ну, типа, нарыбачили, что ли? До утра, типа, еще, как бы, есть время? Мы говорим: мы все полно, нам уже некуда, как бы, ложить. Он: как так? Я говорю: так вот, попадает так часто. Он: да вы что? Он: покажи нам место. То есть он с нами пошел. Мы его проводили до этих лунок, показали ему. Он сразу рюкзак, сразу косынку опускал. Несколько штук при нас рыбок поймал он. И говорит: блин, вот как бы, какой, типа, я молодец вам дал.
типа косынки, а вы нам рыбу нашли. У нас, говорит, там что-то слабо попадает. Все, он там мужиков позвал, они пришли, вот на эти, сели, а там получается глубина. Никогда больше в жизни я там ни на удочку, ни на что не рыбачил. Почему-то там не рыбачил и все. Не приходилось мне. Вот. Короче, пошли мы домой. Как всегда, пожадничали. Ходили мы через Чкалово. И половину рыбы закопали. То есть тяжело было нести. И потом уже сбежали. Не сбежали, скажем, с уроков, а после уроков съездили на автобусах на вечернем и забрали остатки рыбы. Ну, в таком по-легкому одеты. Вот с тех пор я сапоги больше не одеваю на рыбалку. Резиновые вот. Сапоги были раньше, на магниум такие давали папе, мне спецодежда была. Все, мы не стали больше. Что-то мелочь пошла. На косынке мы очень редко рыбачили, потому что это было незаконно, были штрафы, мы ловили на удочку очень хорошо, рыба брала на удочку, мы всегда оставались, скажем, всегда мы рыбу ловили. Если кому-то кто-то у нас, там, скажем, неудачно, тут удар, ну, немного рыбы ловил, мы рыбу всегда делили. То есть у нас идет компания 3-4 человека. То есть вот мы собрались, сели все на автобус, Легинский был, приезжаем, идем на место, ставим палатку, то есть рыбу ловим, ночуем там, допустим, рыбу ловим. Перед тем, как домой идти, всю рыбу, кто у кого сколько есть, вываливаем там, скажем, на эту. И кто-то вот старший там делит, допустим, щуку, 4 щучки, по 4 щучки там, допустим, там, или судака там каждую. И по размеру, то есть кучки примерно по размеру все одинаковые. И кто-нибудь вот встает, чья, и он спиной как бы поворачивает. Ну, многие, может, это слышали или видели, чья типа кучка. И там говоришь, моя, как бы. И вот он показывает, а другие смотрят это все, видят, тут, допустим, не обманешь никак, не схитришь. У нас не было такого. Нас не обманывали мы друг друга, по крайней мере, в те годы. Были честно воспитаны. Звали друг друга, по-дружески относились, заступались друг за друга, звали, приглашали в гости. Ну, умели дружить мы. Вот. И, короче, кучку берешь и складываешь себе. Раз, все поделили, все там, и пошли домой. Все, всегда были все довольны. Очень мне нравилась такая вот тема, то, что вот рыбу поделили. Даже нам ходили с нами взрослые. То есть они-то все равно больше ловили. И, то есть они поделят. И, скажем, пожилым людям или нести легче. Мы молодежь была. Сколько раз я вот молодой был, иду и говорю, допустим, все, больше не пойду на рыбалку. Иду вот эту рыбу несу в валенках этой фуфайки. Все большого размера. Все, больше не пойду никогда на эту рыбалку. Проходит 5 дней, неделя, и выходные мы опять собираемся, забываем об этом все. Короче, есть что вспомнить. Хорошие времена, хорошие люди. Все мы скучаем по этому времени. То есть мы встречаемся, ох, какой-то удар там. Подошла крупная рыба. Это что-то непонятно. Вот, говорю, крупнее. Тот раз вот такой клювал. В основном. Сейчас что-то такого нет. Ну, мы нашли, все, я доволен. Сейчас мы все равно подойдет крупная. Будем надеяться, вот он крупный подошел. Будем надеяться, что подойдет крупная. И мы все равно с десяток поймаем такие грамм по 250-300. Ну, обычно так. 6 рыбок, 8, 10. Где-то вот в этой амплитуде рыбачишь. Ну, последний раз я где-то штучки 4 поймал. Но зато один там под кило. Ну, я вам взвешу, потом покажу. Блин, что-то поменьше, ниже. Перекрутилось, что ли, не засекается.
Или опять крупная подошла. У меня папа вот рыбачит, амплитуда у него небольшая, вот он так вот поднимает. Я стараюсь, вот что крупнее. Нет, это мелочь. Это шли мы от толпы подальше. Самый дальний мы ушли. Я как бы знаю, что вода села, возможно, рыбы нету. Будет она выходить сейчас. Начинает она из залива выходить рыба. Поэтому надо в эту точку двигаться. Так, надо покурить. Ух ты что, совсем что ли? Скажем, покурить условно, попить чаю. Попить чаю. Бесщадно я вырезаю, допустим, рыбалку монтирую, видно. Бесщадно я вырезаю процентов 70 рыбалки. Так что то, что вы смотрите, это процентов 70 вырезано. Какие-то рассказы бывают, вырезаю. Так что где-то при монтаже там перехожу слишком с темы на тему. Так что не обессудьте. Очень тяжело. То есть выбираешь, стараешься моменты выбрать получше какие-то. Все. Крупный подошел. Сейчас, наверное, оборвет у меня блесну. Что-то давно у меня не обрывало. Минут 5 ждал. Такой 150. 150 плюс. С хорошим ударом таким. Свежая лунка. Покрупнее подошел. Это уже под 200. Хороший окунь. Есть он тоже. Расшугали просто. Расшугали рыбу. Так, ударит, отойдет. Ударит, отойдет. Ну, то может. Вот уже. Это соточка. Под соточку. Не выдерживает удочка такой движухи. Покрупнее. Нет. Не покрупнее. Давайте. Я тебя не задерживаю, можешь идти. Что понимает как. Кто-то клюнул. Тоже мелочь. Иди, раз собрался. Как рыба хочет жить тоже как человек. Вода низкая и рыба здесь есть. Обычно мы приезжаем, вот там заболел. Вода повыше. И что-то с рыбой-то было не очень. Ходили мы все в одну сторону, налево. Решил я как-то сходить направо. Я рассказывал, наверное, уже. Дошел до самокатчиков, они там ничего не ловят, все разбурено. И пошел по целику, бурился. И нашел рыбу. Хорошая рыба был, окунь крупный. Вот типа такого. Нет, это уже такой 100 плюс. Ну, для нас это уже считается мелочь. Вот такой как бы длинный
побольше, который, он уже считается нормальным. Мелочевка брала, выкинул, отпустил штучек 5 на подкид, подброс или там вот, прижало. Отлично идет рыбалка. Что-то заскучалось совсем. Поклевок не было. Шел, бурился. 1-2 рыбки. Думаю, заряжу камеру. Поставил на зарядочку. Ух, кто-то там сидит. Это уже хороший. Нет, он просто забылился. Да, где-то подо льдом тут. На раскорячку идет. Ух ты, что там сидит кто-то вообще. Это что такое не дают опустить? Пока варежки одеваю, он уже кто-то покрупнее. Это 150. Хороший такой окунь. Такой. Под льдом берет. Под самым. Представляешь? Заходит в лунку и в лунке ждет блесну. Так, что-то тут. Мы. Тихо. Маленько. Народу сегодня человек 20 плюс. Но все сели у берега где-то, видать, там рыбу нашли. И слава богу, пускай они там сидят. В нашу сторону никто не пошел. Ох, вот это сейчас удар хороший. Просторы здесь большие. Блин, уже сидит. Это мы отличную луночку нашли. Вышла рыба. Вот где мы раньше на первые разы начинали рыбачить, рыба оттуда вышла. Так, что значит я скажу? Там разговор-то про был этот. Про сночевой, там резиновые сапоги. По скриптум-то какой? Нам человек дал косынки. То есть надо относиться по-людски. И мы показали им, где рыба. Если бы он, скажем, позадничал, сказал нам, допустим, ну, как бы, ну, хороший удар, вот это удар уже идет. Скажем, не дам вам косынки, пожалел бы. То есть мы бы ушли, бы им рыбу не нашли, скажем, вот такую. А рыба там хорошая была. Так, что-то тут у нас картиночка-то такая сложилась интересная. Раньше я рыбачил хороший окунь. На Косве. Вот придешь, там под собольками лунку пробуешь, и вот целый день вот такой окунь. Только закидывай. Ну, бывало покрупнее тоже. Сядешь грамм по 200, по 300 такой окунь. Там у меня было пару-тройку мест. Все, сидишь целый день, ловишь. Так, никого народу. За целый день где-то снегоход пройдет там вдалеке. Вот еще сразу. То есть, заметили, да? То есть я опустил, поклевки нет. Тряханул только, все, она рей. Подошла, пробурила ручку свежую. Вот видите, смотрите, какое расстояние. Вот то есть у меня от лунок. То есть 10-12 метров я делаю. Близко я не борюсь никогда. Смысла нету. Вот, а
расстояние у нас между друг другом, вот там вообще вон, вот один, и там второй вот ходит где-то. Все, мы никому не мешаем. Потом соберутся, там чай попьем, все, мы поговорим, все дела обсудим. Друг другу не мешаем, сам. Дошел я маленько подальше. Короче, рыба клюет вот на наледи. Вот наледь выступила, замерзла. Вот она в этом месте берет. Где-то идешь по целику, по снегу борешься, она не берет почему-то. Не знаю почему. Так, вот мотайте на ус. Рыбе тоже витамины, видать, D не хватает, и нужен свет. А под снегом там темно. Вот один раз тряханул. Все, должна поклевка быть. Вот, пожалуйста. Ну что, можете меня поздравить. Умудрился я сегодня все-таки оборвать блесну. Уклюнул либо судак, либо окунь. Такой покрупнее. Вот на той лунке, где кормушка у меня стоит. Я это уже в лунке сушел. Не скажу, что я вообще крупный. Ну, грамм до полкило где-то, может, такой. У меня на леске уже узлов много было. Парочку узлов там было. И об кивочек она уже перетелась. Надо будет по-хорошему было перетелась. Время уже вообще, все уже пошли со льда. Мы решили вечерком проверить свои старые противогазку окуней. Много лет назад было. Всем позвонил я, договорился насчет Нового года. Одному, другому, третьему. Что-то все кто-то куда-то идет. Ну, короче, как всегда. Родителям я позвонил, мне тоже как бы замечательно. Я, короче, знаю, что сделал. Думаю, добыду на рыбалку. Что-то так вот настроился. Ну, я как бы накануне собирался. И в Новый год, 31 декабря, ушел на рыбалку. Как раз такой был. Поймал хорошо я рыбы. Нормально тогда Новый год встретил. Господь меня не оставил. Что там вообще? Не оставил меня Господь. Не помню, кто-то меня пригласил. Или я... Ну, короче, куда-то я пошел встречать. Кто-то там приподнял. Можно себе запустить. Не, ты нормальный, я тебя не пущу. А я что-то вот это место прошел, куда-то углубился. Так, и вам всем до свидания. До новых встреч. Такая рыбалочка на троечку. Погода что-то не дает, не очень. Пока. Ну вот, как я и обещал, показываю. 732 грамма. Ну, берем 700. Вот такой окушок. Не сильно он сопротивлялся. Поклевка как бы такая, скажем, как бы подбагрила или что-то такое, скажем, с этим связано. Ну вот,
такая. 700. А вы не верите.